Всем привет, меня зовут Никита, и это мой дебютный проект, в котором я буду показывать удивительных людей нашей огромной страны. Герои этого выпуска – ребята из Петрозаводска. Они родились на воде, работают на обычных работах, а в свободное время садятся на яхту, поднимают парус и исследуют русский север. Что они хотят сделать? Следующей весной они спустят яхту на воду и отправятся в кругосветное путешествие по Европе, островам Атлантического океана, прямо в Америку. По мнению большинства россиян, главный символ роскоши – это яхты. У этого выпуска две задачи. Первая – показать, что яхты гораздо доступнее, сопоставимы с ценой на обычный автомобиль, и совсем не обязательно быть в списке Forbes. Вторая – напомнить, что даже с ограниченными ресурсами, живя за пределами столицы, можно реализовать свою самую большую мечту. А шансы увидеть мир есть у каждого. Погнали! Меня зовут Озимков Сергей, я из Карелии, город Петрозаводск. Меня зовут Иван, я из города Петрозаводска. Занимаемся яхтингом. Работаю техником в обслуживании зданий. Ну, обычная работа, рядовая, в общем. А это у нас как увлечение яхтинг. Ну, конкретно, скажем так, в зимний период времени работаем. Сейчас я работаю на ЧПУ станке и взял небольшой заказ, с нуля делаю интерьер в катере. Вот, собственно, наше прозвище капитан и штурман. У нас в планах отправиться на яхте на парусной Альбинвега 27 в кругосветное путешествие. Стартовать будем с родины, да, с Карелии, с Петрозаводска. Будем моторить до Финского залива. И уже там под парусами пойдем на Финляндию и вокруг Европы. До Канарских островов, потом к берегам Северной Америки. И потом вернемся обратно в Европу и на Канары. Ну вот. Расскажите, где вы находитесь, что это за место? Клуб любителей водного туризма Петрозаводска. Вот недавно был юбилей у клуба. 50 лет. В 2019 году, получается, да? Клуб делится на две части. То есть, если въезжать в ворота по правую руку, там находится каста катеристов, а по левую руку самая элитная каста – это яхтсменов. То есть, вот на нашей территории стоят только парусные суда. Он сейчас развивается. А с другой стороны, да, Загибается. да. То есть, скажем так, он... Мест нету свободных. Да, свободных мест под яхтой воде, нету да. сейчас и на суше. Все нет. занято. То есть сейчас на данный момент тяжело вступить в клуб, практически невозможно. У людей стереотип, если у человека яхта, значит у него денег очень много. А на самом деле, то есть у нас, у большинства яхты эконом-класса. То есть, И обычные такие же люди с такой же работой. да, то есть мы там не олигархи, Не супер качаем, доходами. Да. То есть у нас нет доходов там в 200 тысяч в месяц. Но если говорить по своей школьной специальности, то я оператор ИВМ. Пока 3 года нас учили пользоваться Word, Excel. Собственно, это специально себя изжила, нас выпустили, нахрен мы никому не нужны были. Потом мне повезло в жизни от работы. Нас отправили на высшее, я получил юридическое и уголовное право, но ни дня не работал по специальности, ни практику не проходил, ничего. Я хотел поступать в речное, но, к сожалению, не поступил. Ну, у меня вот морская специальность штурман, 3-й помощник капитана. Но я тоже не работал по специальности, так как мне очень понравилось. Да, штурман поддерживает все мои невероятные авантюры. Был у нас с ним уже опыт. Закончился он очень хорошо, интересно. Познакомились мы на работе, я пришел на работу, а там Серега работал.
И вот, начали общаться, работать вместе, и в итоге Серега позвал меня в путешествие. Прозвучала фраза «бросай все и поехали». Да. Я подумал, что бросать нечего, и мы поехали. Мы поехали. Автостопом мы, да, добрались, получается, с Петрозаводска до Иркутска. Мы планировали 2 недели и потом двигать в Китай. Но ребята в Иркутске нам сказали, что хрен вы отсюда уедете раньше, чем через год. Ну, собственно, так и вышло, да? Ну да. Зиму мы прожили в самом Иркутске. Вот, работали. Ванька работал. Я тестомесом работал на хлебозаводе. Вот, а я устроился в ЖКХ электриком. И, собственно, ну, как бы мы с ним так и работали. А в апреле 2019 года уже, да. уволились с работы, мы перебрались в деревню, большая, глубокая, сняли дом бесплатно, то есть мы платили просто за электроэнергию. А так как в Иркутске электроэнергия считается в копейках, а не в рублях, самый дорогой месяц у нас вышел 189 рублей. Но больше там ничего нет, ни магазинов, ничего, до железной дороги минут 30, наверное, да, идти до станции. Ну, у нас план был просто как бы пожить в деревне в Сибири, в такой глухой, можно сказать. Всем привет! Короче, шел со станции домой, наткнулся на Пиленую и Березину. Баню топить самое то, так что попробую ее донести до дома. Насколько сил хватит, ну думаю, что хватит. Так что увидимся в следующем выпуске. Только взял бревно, сразу появилась горка передо мной. Ну я поднялся в эту горку и решил немножечко как бы покурить. Ну что, бревно опять на мне, или я под ним. Не сказал бы, что его легко нести, но с каждым шагом оно становится все тяжелее и тяжелее. Да, там жили, отмыли этот дом, уже приехали, там навели порядки, где-то что-то починили. И мы оттуда, получается, мы там жили, оттуда ездили и на Байкал автостопом, и в Слюдянку, и на Теплые озера на Байкал шаманы гоняли. Вторник у нас заготовка дров, таскали воду, там туда-сюда, пилили дрова. Потом четверг, пятница мы готовимся к бане в субботу, в пятницу приезжали к нам девчонки. Ну, мы вот с апреля, да, с апреля, получается, до сентября. Потом его на продажу выставили, захотели они как-то дофига денег, сейчас уже не помню. Я говорю, не, а так можно было бы купить эту дачу и реально туда ездить на лето, в Сибирь, блин, на Байкал, как бы жить. И, наверное, мы очень много рассуждали на всякие темы, да, на которые не порассуждаешь с обычным обывателем. Ну да. То есть у нас как бы, ну, мировоззрение поменялось однозначно. То есть деревня как-то нас это... немножко так перевернуло. То, что состоим в клубе, ежегодный платеж, взнос, да, вот, и отрабатываем, то есть определенное количество часов капитан должен отработать за свою яхту. Поэтому у нас состояние в клубе стоит дешевле, чем вообще во всем мире, наверное. То есть, грубо говоря, за свою яхту я плачу там 10 тысяч в год, да, то есть, и мне надо отработать там 40 часов, и все. То есть, по воде можно куда угодно. Собственно, мы так и пойдем. То есть, мы пойдем через Онегу, потом по Свири, да, будем подниматься в Ладогу, чуть-чуть по Ладоге косвенно пройдем, вот, потом в Неву, с Финского залива уже идем как бы дальше, в сторону Атлантики, через Европу. Ну и в России нету организаций, которые строили бы массовые яхты. Сейчас уже нету. В 80-е, в 90-е были те же Ассольки, класс Ассоль. Они у нас даже в Петрозаводске на Авангарде штамповались. А сейчас это все умерло. То есть яхтинг в 80-х годах в России умер. Сейчас вроде как пытаются его развивать, но... Возрождать, да. И больше с точки зрения коммерции, нежели для массы. Больше хотят на этом заработать. В планах построить массу коммерческих марин. Это стоянки для яхт. Вот. Но, скажем так, в массы не хотят. Хотят, чтобы это было для богатых людей. У нас все-таки здесь такая, скажем, семья. То есть, когда в клуб приезжаешь, ты приезжаешь просто в другую семью. Вот, где тебе рады, где все на одной волне, помогут. То есть и ты поможешь. Ну, мой отец родился в Заонежье, в поселке Узкие Салмы. Работал строителем, получается, и связался с яхтингом, как это у него получилось.
У него друг работал на стройке, он познакомился с мужиком, а у того была яхта. Он его пару раз взял. Вот он ему показал проекты, раньше печатали в журналах, везде яхты. И вот он построил свою яхту в 91 году. Это же 29-я навигация, что ли. 30 лет он состоит в клубе, ходит под парусом постоянно. И яхту назвал Салма в честь родины, деревня Узкие Салмы. С детства, как бы я родился, яхта уже была, я с детства находился на яхте, ходил под парусом. Я без этого свою жизнь не представляю. Вот. Связался, заразил меня этим же делом. Хобби, так сказать. Ходим и участвуем в гонках, и путешествуем, туризмом занимаемся по Нюрскому озеру. Ну вот. В курсе про планы, конечно, поддерживает. Не против, так скажем. Сам бы вписался бы он в такую тему? Да нет, сам-то он уже куда впишется. Но если по молодости ему предложили, я думаю, он бы навряд ли отказался. Ну а что, я-то сам родом из Сегежи, родители оттуда же, это север Карелии, туда ближе к Беломорску. Вот. Отец у меня всегда на воде был, но тоже в 90-х вот построил яхту. Так как всегда жили у воды, то есть, ну, свою жизнь без воды отец не представлял, и, собственно, меня тоже заразил, там, я не знаю, только научился стоять на ногах, когда я был маленький. Вот. Он всегда брал меня с собой в озеро, потом вот яхту построил, мы очень много ходили на яхте. В 90-х, когда в конце 90-х стали задерживать зарплату, ему пришлось продать яхту, чтобы кормить семью. Вот. Но продал он ее, и из нее сделали самый обычный катер, что было очень обидно. Вот. Потом мы ходили долгое время на надувных катамаранах, не могли себе позволить покупку, либо по строительству яхты. Вот. У нас там Альбатрос катамаран был, и был самодельный, даже не знаю, как проект назывался. Потом взяли Ассольку яхту, это уже заводская яхта, такая семейного класса, прибрежного плавания. Потом я переехал в Петрозаводск, здесь обосновался, перевез родителей, они приехали, и отец перевез сюда яхту. Собственно, вот, мечтал всегда вступить он в этот клуб КЛВТ, он сразу вступил в этот клуб, продал Ассольку внутри клуба и купил себе спортивную яхту Опти 71. Вот. И все яхты он называл в честь мамы, Людмила, она вот, собственно, яхта стоит рядом здесь. Это были 90-е, первые чупа-чупсы продавались только на трассе, ну, как сказать, в придорожном магазине, кафе, там все в одном было. И отец с матерью нас постоянно туда возили, там раз в неделю, чтобы купить нам сок, такой в коробочках с трубочкой только стал появляться, и чупа-чупсы. Вот. И отец говорил, что есть страна, называется Чупа-Чупсия, где эти чупа-чупсы растут везде, там на деревьях, ну, везде, то есть их можно есть сколько угодно. И мне так эта сказка в голове запала, что, наверное, по сей день я ищу эту страну Чупа-Чупса. Ну, он говорил, что вот мы с тобой отправимся под парусами искать эту страну, и как бы, ну, наберем все трюмы, забьем Чупа-Чупсами, привезем, нам надолго хватит. Но, к сожалению, вместе мы в большой поход так и не сходили. Но зато мы вместе походили по рекам, посплавлялись вместе на катамаранах, потом на эти катамараны ставили мачты и через озеро шли под парусами. То есть, ну, как бы походили мы с ним вместе много с детства, я говорю. То есть, поэтому отцу я очень благодарен за то, что он привил мне именно яхты, а не мотоциклы или что-нибудь другое. Ой, мама в молодые годы, наверное, как и у Ваньки, да, это тоже постоянно была на воде, постоянно с отцом. А с возрастом все стало это сокращаться, все меньше, реже. И сейчас, ну, не ходит. То есть, ну, мама никогда не говорила, что ой, да ты что там. Она, конечно, как мать переживала, что смотри, там, не лезь на рожон, чтобы, ну, ветер, если сильный, лучше переждите, там, ну, такое. А так, как бы, она понимала, что не избежать того, что будет. А у тебя как мама относилась? Ну, тоже вначале ходила. Несколько, там, 15 лет назад, может. Потому что ходили постоянно в деревню, где у них родственники живут, ну, у родителей, у бати с мамой. И туда и обратно ходили постоянно. Ну, на рыбалке ходили всей семьей, брат у меня еще есть родной, 4. А потом со временем все меньше, и сейчас она уже лет 5, наверное, на яхте никуда не выходила.
Ну, а батя ходит тоже постоянно. Ну, то есть, получается, у вас, у каждого... Папы находили таких мам, которые были за дверь и поддерживали эту идею, тоже вместе с ними катались. Мне больше кажется, деваться им некуда было. Как бы. Такая ситуация. Не особо-то и поддерживали, мне кажется. Думаешь? Думаю, да. А мне кажется, поддерживали. Ну да. Ну, Может хотя быть, по молодости там, может да. быть, не так яро, когда, ну, скажем так, наши отцы рвались в море, да, но все равно, то есть, не поддерживали бы отцов, бы этого бы ничего не было. Можно было бы пилить, сказать нет, Ну, и возможно, все, да. да, и как бы это. А значит, раз и оно есть, значит, поддерживали. Так или иначе, Но не были поддержка против. была. Да, не были против. Мне еще хватит. Такие чайки. Да, воздух через форсунки выходит, мне до соляра не идет. Двигатель чихал на полных оборотах, то есть ему не хватало топлива, чтобы идти на полной скорости. Мы с Ванькой поменяли топливный фильтр, почистили отстойник грубой очистки, то есть и система наполнилась воздухом. Но так как это дизель, этот воздух сложнее выгоняется. Ему нужно вот бензонасосом работать, да, потом его позапускать. Он воздух прогонит и как бы, ну, заведется и будет работать еще лет 70. Без остановки. Да, да. Как я заболел именно Альбинвегой. Вот, именно захотел эту яхту. Путешествовали на Осольке по озеру Вык до 7-го шлюза, там есть такое место. Вот, и увидели, кстати, Ванькиного отца с Андреем. Вот такая вот судьбина. Да, да, они, получается, на 2 Альбинвегах шли в Белое море. И я тогда увидел Альбинвегу, побывал внутри и понял, что я хочу именно эту яхту. Я про нее стал много читать. Прям, ну вот, реально болел. Ну, у меня получилась возможность, я, собственно, взял первым делом Альбинвегу. То есть... Но яхта — это шведская яхта, одна из самых лучших и самых безопасных яхт. Моя конкретная яхта 1974 года. То есть у нас яхты эти эконом-класса, в Европе они стоят вообще копейки, там, ну, 2-3 тысячи евро. Перегонка до России, растаможка делает ее среднюю стоимость где-то в районе 350-450 тысяч рублей, но посредники, кто занимается перегонкой, накручивают, и цена, реальная цена этих яхт в России 650, ну, 550 и до 750. Взял я ее в ужасном состоянии и не пожалел об этом, потому что я полностью разобрал ее всю внутри, отреставрировал за зиму. В первый месяц лета, за июль, ее полностью собрал. Ну и сейчас я считаю, что она в отличном состоянии, потому что поменено было все буквально от проводов до, я не знаю, там до шлангов, да, то есть все буквально. Осталось только отремонтировать двигатель. Этой зимой займусь, как раз перед кругосветкой подготовлю, потому что траблы с двигателем начались. И осталось как бы, ну, немножко по, скажем так, интерьеру доделать. Да, это Альбинвега, есть очень много информации про нее в интернете, насколько они устойчивые, насколько они мореходные. И на таких яхтах не одна кругосветка была совершена. То есть, блин, ну, собственно, конкретно эта яхта, у нее все управление выведено в кокпит, и она может управляться одним человеком. То есть, что предстоит нам пройти в ночные вахты, пока команда будет спать, кто будет нести вахту, ему полностью придется справляться яхтой одному.
То есть можешь без капитана управиться, да? А сможет ли капитан без штурмана управиться? Вот в чем вопрос. Вопрос. Да. Ты мог купить просто машину, автомобиль на ту же сумму, да? Конечно, Ну да. И То есть, неплохой и причем, неплохой да. автомобиль, если взять стоимость яхты и вложенные деньги в ремонт, и сколько еще предстоит вложить в нее. И, кстати, у нее имя Ее Величество Корсика. Никаких сокращений Корсика, никаких там Хер Корсика, а Ее Величество Корсика. Это полное имя яхты. Не-не-не. Держи прыгай сюда, влево, но прямо на пирс. Подожди, рано. Ну что, хватит? Да? Ну да? Стартуем мы в мае. Ориентировочная дата, наверное, число 20 мая следующего года, 22. Вот. Летом мы пройдем путь вдоль Северной Европы. Это Балтика, Северное море, Бискайский залив. Вот. Осенью планируем по океану вдоль Пиренейского полуострова, переход на Мадейру и далее на Канарские острова. Там, собственно, нас будут ждать. Это такой большой перевалочный пункт будет, где можно в тепле и покое дожидаться смены времени года. Зимой переход на Кабо-Верде, острова Зеленого мыса, и первый бросок через Атлантику к Маломантийским островам. А там у берегов Америки в ожидании благоприятной летней погоды для возвращения в Европу появится несколько месяцев для того, чтобы вдоль попутешествовать по островам. Ну а весной в мае можно отправиться в обратный путь сначала к Азорам, а там и к берегам Европы. То есть и таким образом мы, получается, как бы замкнем круг и должны, ну, в Россию, не знаю, вернемся мы в конечном итоге или нет, в плане того, что есть планы залипнуть надолго, года на 3 на Канарских островах, вот, а так до конца навигации вернуться в Россию. Но вообще вот этот маршрут, он, скажем так, самый популярный, да, а так как это наш первый опыт, мы все-таки хотим пройти по наезженному маршруту, потому что очень много информации по нему, где, как, что переходить. Ну и он считается кругосветным, даже были международные там гонки и прочее. То есть, пройдя его, ты считаешься кругосветчиком. Но опять же, такой момент, то есть мы планируем Европу пересекать 3 месяца, поэтому где-то нам нужно будет отстояться, чтобы сделать следующие броски, ну как бы от точки до точки. Вот, потому что в Европе много знакомых, которые ждут в гости, а это время, то есть заехать в гости на 2 дня, ну, мы толком и не отдохнем. Вот, то есть на неделю, 1,5-2, Амстердам нас затянет, скорее всего, на месяц, да, то есть, поэтому, как бы, ну, долгий будет переход, я не думаю, что мы уложимся в 1 год, я думаю, что мы все-таки где-то года 2 у нас займет весь маршрут, а то и 3, а если, как штурман говорит, нас где-нибудь будут
островлетянки поджидать, да? Островлетянки, да. Да, В Австрии. в Австрии. Островлетянки. Вот, то да, как бы, ну, вообще ориентировочно, скажем так, на 3 года весь проект. Я сюда не подойду. Мне только у черного там. А, там тебе, углу. то есть, там подниматься надо? Так а давай там подниматься, может тогда и мой кильблок туда запихать. Так что? У нас в клубе КЛВТ каждый год проходит процедура подъема и опускания яхты на воду. Вот. Это необходимо делать, чтобы ходить на яхте. Как устроена процедура? То есть подготавливаются яхты перед спуском, спускаются, ставится на них мачта на яхту, ну и все. То есть каждый занимает свое место на пирсе, если оно у него есть, а если нет, он стоит в карантине. После сезона происходит подъем яхт, соответственно, как бы сначала рубится мачта, а потом подгоняется яхта в точку подъема и заказываем кран. Стоит это порядка там 1500 час крана, то есть заранее все это договаривается, обговаривается, сколько яхт будет подниматься. Я считаю, что со штурманом мы довольно так сработались, сжились. Вот, и где-то я могу закрыть глаза на его косяки, где-то он на мои косяки, да, потому что, ну, скажем так, все мы не идеальные люди, и все мы разные. Будут и конфликтные ситуации, но благодаря характеру штурмана, то есть они быстро будут рассасываться. Ваня на самом деле у нас же каратист, и у него выдержка самурая, да, выдержка самурая, он как бы очень такой психически устойчивый. Да, я считаю, что у нас пройдет это все хорошо. Но будут трудные моменты. Тем более у нас был опыт взаимодействия. Да, был огромный опыт взаимодействия в путешествии. И были трудные моменты. Да, и были хорошие моменты, которые мы разделяли. То есть, но я хочу добавить от себя, что Ванька прирожденный штурман. Вот, ну, прям реально, то есть тут нечего не сказать. Я все-таки больше, как сказать, ну, хотел бы отвечать за техническую часть, за организацию, за там какие-то документы, да, документооборот. То есть решение таких вопросов все-таки это, наверное, больше капитанская, да, как бы должность. Ну, вот. А Ванька штурман, он когда сел за румпальник этой яхты, и он сразу ее почувствовал, он ее четко повел, то есть он вычислил быстро максимальные углы, под которыми она может идти, и как бы, ну, прям, ну, вообще, он слился с ней в единое. Мы долго его еще искали после этого. Подключился, как в аватаре, хвостом. Яхта консервируется на зиму, она моется, чистится, консервируется, все отверстия закрываются, вот, чтобы не попадал снег, вода. Яхты укрываются тентом, ну и все. То есть и зимой, кто хочет, там яхты обслуживает внутри, ну а собственно кто не хочет, они ждут летнего сезона, весеннего. И весной уже яхты как бы расчехляют, сушат, готовят к спуску на воду. Яхты ставят на кильблоки, поднимают на сушу. Это такие конструкции из металла, из дерева, на которых яхта стоит. Чтобы не на земле держать, а на кильблоке. В некоторых случаях яхты килой ставятся на землю, но делается прокладка из доски, например, как у меня. Вот. И яхта опирается, получается, килой на доску, да, вся нагрузка, а уже под борта либо подстраиваются, как не струбцинами, а как правильно назвать? Не знаю. Ну, лапки такие, площадки. Подушки, да. Вот. Либо подкладывается что-то, чтобы она стояла ровно. Некоторых на цепях. Да, некоторые цепями есть такие кильблоки, то есть яхта становится, и ее по кругу вот так цепями цепляют и как бы подтягивают, она стоит ровно.
какие опасности нас поджидают. Но не знаю, для меня кажется, самая такая большая опасность это шторм. Но опять же, мы не будем идти на рожон никуда, будем погоду запрашивать, смотреть, то есть строить маршрут, когда благоприятная погода для пересечения Атлантики, потому что все-таки это не шутки, это не Онега, вот, и волны до 6 метров, то есть, да, я считаю, что, наверное, волны. А ты что думаешь? Ну да, погодные условия в большинстве своем. А так что еще? Пиратства у нас вроде уже нету, кроме нас. Кроме нас, да. Ну и нас что грабить-то, господи? Что у нас тут Да. заберут? Еду, максимум. То есть даже не знаю. Да, погодные условия. Слишком все симпатичные островитянки. Ну, это да. Переход, если переход будет затягиваться. То есть есть вероятность, что где-то подлипнем среди женщин. Амазонок, да? Да. Мне больше 2 лет остановки было. Так что следите. И, наверное, одна из самых таких критичных сложностей, да, это психологическое состояние команды. Потому что в отличие от путешествий по суше, да, на яхте ты в замкнутом пространстве, и ты никуда не денешься от компаньона, неважно. Вот, а путешествуя по суше, ты можешь там сказать, ну ладно, давай возьмем паузу, разойдемся там на пару дней, либо будем параллельно путешествовать, отдохнем друг от друга. То здесь так не выйдет. То есть здесь ты, независимо от ситуации, от своего состояния, ты должен находиться с одним и тем же человеком на протяжении длительного периода времени, а в данном случае всего путешествия. Но самое, наверное, сложное будет это пересечь Атлантику, потому что переходы занимают по общему опыту мировому, да, где-то в среднем 50-60 дней. Вот. Но наша яхта будет идти тише, поэтому, да, где-то, наверное, займет 2 месяца пересечения Атлантики, 1,5. Вот. И не будет заходов никуда на берег, то есть это автономный переход. И вот именно в этот момент, то есть покажутся люди, то есть какие они на самом деле в той или иной ситуации. Да, красотка. Там села? Все, сейчас колобашку подожду. Дождь пройдет, приду спокойно, намою корпус, заодно гелько вот отмою, у меня есть средство специально, чтобы она белая была, потом укрою и уже начну внутреннюю работу. А еще сниму двигатель, надо движок снять, чтобы перебрать его за зиму, и работал нормально, а не так, как сейчас. Наша малышка на суше. Первый сезон в пресной воде отходила, это был ее первый спуск в воду. Это был первый спуск в России. Да, дальше только морская. Еще немножко пресная, озерная, и потом уже все. Моря, океаны. Пойдем на них. Хорошая яхта вышла. Доволен покупкой, самая лучшая покупка в моей жизни. Из всего, что я покупал. Мечта на яхте обойти земной шар. Ну, то есть совершить хотя бы маленькую кругосветку. То есть вот прям все, идея фикс. По суше я напутешествовался. Не, ну у меня есть, наверное, мечта иметь свою яхту. Все-таки. Ну, типа, да, сходить в путешествие. А так, в глобальном плане еще пока не задумывался там. И если бы не его поддержка, я думаю, не состоялось бы это все. Я бы, наверное, ее продал и ушел бы в пешее путешествие. Да? Ну да. Потому что, В один бы... одиночку не пошел? Не, в одиночку не пошел бы. Когда кто-то сидит на румпальнике, а ты тут что-то устраняешь, какие-то неисправности. Одно дело, тебе надо и за этим следить, и за тем я бы, наверное, чисто психологически не вывез. А в одиночку погнал бы? Ну, не знаю, не, в одиночку, наверное, навряд ли.
Пешком даже, наверное, не пошел в одиночку. Ну, я такой человек компанейский, мне как бы в любом случае нужен человек. Он компаньон. То есть, а если бы ты оказался в той же ситуации, как я в 19-м году? Или Типа, отправился если бы бы ты дальше? уехал, Да, я бы если бы я остался. уехал... по Не, я бы обстоятельствам. тоже поехал. бы домой. Дальше бы? Не, домой. Домой бы поехал. поехал? Я бы один не пошел. Тем более, я там не был ни разу. У тебя-то хотя бы опыт был. Ну А да, у тоже меня, верно. как бы, я куда танцеваться, чё куда. Вот, ну прикинь, мы на яхте сходим, да, в путешествие, проведем там 3 года, вернемся. И дальше что? Что дальше нас ждет? По суше уже будет не так интересно. Да, то есть, ну и по суше, скажем так, пройдено. То есть дальше будет мало места уже на этой планете. Надо будет покупать либо строить космический корабль. Выразить просторы вселенной. Да, Такие вот мечты неординарные. глобальные. Я думаю, что к тому времени как раз стройматериалы выровняются в цене. И можно, Парусами будет- солнечных батарей. и можно уже задуматься о строительстве. Клуб любителей космических путешествий. Космического туризма. Может, такое когда-нибудь и будет. Космический туризм звучит неплохо. Сейчас же, кстати, недавно, там сколько-то человек полетели. Ну, вот, видишь, а значит, возможно. Значит, идея не такая уже и Заоблачная, фантастичная. Хоть и заоблачно. Да, прямом хоть смысле слова. придется за облака. Но тем не менее, то есть все решаемо. Не обязательно иметь много денег. В первую очередь вообще надо попробовать это. Кому-то в экипаж наняться, может быть, или по знакомству найти место в экипаже, попробовать и понравится тебе это или нет, выяснить, а потом уже Принимать решение, принимать нужна решение, тебе нужно яхта тебе или это нет. Но если зайдет, то как бы двигаться дальше. Покупка Как яхты. говорится в известной песне, ну что ты запляшешь, когда начнет дуть из-за гор Трамонтана? Когда меняешь галс, всегда нагибайся, потому что раз в жизни, ну ты поймаешь гиг головой. Выполняй команды экипажа и капитана в частности. Да, а так всем счастья, здоровья, успехов Больше во всех улыбок, начинаниях. не расстраиваться по любому поводу. И запомните, нет проблем, всегда есть выход.